Как відновлюватися правильно? Первое, что мы делаем, это витамины группы В, поскольку у нас в желудке или в кишечнике формируется в тонком кишечнике синдром избыточного бактериального роста. Нам нужно восстановить белковый баланс, который мы потеряли при вирусе. Белки, количество нашего веса в килограммах переводим в граммы. Это без ковидного состояния. В постковидном состоянии умножаем на 2. То есть вес наш, это норма белка в сутки. Но белок должен быть еще биодоступный, а биодоступность повышает рубленное мясо. Восстановить соль нужно, потому что соль ушла, а мы убираем, чтобы снизить воспаление в организме, мы убираем из организма такие важные продукты, как казеиновые, это все творожно-молочные продукты, оставляем только альбумина, альбумины, то есть это сыворотка, сыворотка, соль. Мы убираем посленовые из рациона, это картошка, перец сладкий, баклажаны, это для, на 3-5 недель. А, мы также у, должны с вами убрать лишний белок злаков, глютен, это все сладкие и белую муку, то есть оставляем только черную муку и муку грубого помола в рационе. Потеря Боняния, потеря нюха, так говорят в народе, нервная клетка, которая утратила возможность проводить и анализировать импульс в голове, вирус съел ее миелинизированную оболочку, и миелинизированная оболочка состоит из трех важных моментов: это два слоя жиров и посредине слой белков, и вот эти два слоя жиров мы берем из рыбы, а лучше всего селедка, жирные омега-3, омега-6, омега-9, так вот оливковое масло мы в сторону отставляем на какое-то время. Там только омега-9. Мы на нем жарим. Да? А в основном э, жиры мы берем, которые легко встраиваются из сала, черный хлеб сало с чесноком. И когда у нас соляная кислота понижается, у нас формируется гипооцидное состояние или пониженной кислотности. Так вот, ковид формирует способствует гипооцидному состоянию за счет того, что он забирает цинк, который участвует важный в превращении этого формирования желудочного сока, на другие проблемы. Цинка очень много в потрошках, то есть суп из потрошков, суп из биодоступных фрикаделек, фрикадельки мясные, фрикадельки рыбные. Это обязательное постковидное такое вот питание. То есть мы должны сохранять бульоны, поскольку бульоны содержат лизоцим, это такой неспецифический фактор восстанавливающий верхние дыхательные пути и который помогает восстановиться нам от вирусных инфекций.